Приветствую вас на своем канале, друзья. Сегодня у меня особенный день, потому что наконец-то я стал счастливым обладателем мотоцикла, о котором мечтал, наверное, еще из подростковых лет. Так что встречайте, Yamaha XV400 Virago. Помню еще в детстве, когда я был малым пацаном, я смотрел по телевизору различные фильмы, американские боевики, где крутые мужики разъезжали на своих железных мотоциклах, на Харлей-Дэвидсонах. И, наверное, еще тогда в детстве у меня уже сложился такой стереотип, что вот настоящий мотоцикл должен выглядеть вот примерно подобным образом. В Америке это классический мотоцикл, у нас же это называется круизером. Покупал я этот мотоцикл в Киеве, гнал в тот же день покупки в Николаев. Выехал я после обеда и к вечеру был уже у себя дома. Значит, сразу видео после его покупки в ближайшие дни я записывать не стал, потому что я был весь на эмоциях, я был под впечатлениями. И было принято решение как бы немножко покататься на нем. Когда мои эмоции уже и впечатления немножко приутихнут, тогда уже записать на него обзор. И, возможно, к тому времени я уже смогу обнаружить какие-то в него недостатки. И, собственно, вам об этом расскажу. Итак, начну я свой рассказ, наверное, с самого главного сердца этого аппарата. Это у нас 400-кубовый четырехтактный двигатель воздушного охлаждения, двухцилиндровый V-образник. Все как подобает быть на настоящем круизере. Здесь сделано все по канонам. Также у нас пятиступенчатая коробка передач, и у нас установлены два карбюратора Mikuni. Я думал, честно говоря, с ними возникнут какие-то заморочки, да, потому что раньше не сталкивался с двумя карбюраторами и думал, настраивать все это будете синхронизировать проблематично. Но на самом деле вышло же все наоборот, и я настроил их очень быстро и во многом даже быстрее, чем на некоторых мотоциклах с одним карбюратором. Самое интересное в этом двигателе то, что он выдает у нас аж 40 лошадиных сил при каких-то фантастических для круизеров 8500 оборота. Представляете? То есть этот двигатель имеет не просто только тракторную тягу из самых низов, а он у нас, оказывается, еще и крутится. И при том он обладает самой меньшей массой из всех 400-х круизеров. По техпаспорту она вот этого конкретного экземпляра это 190 килограмм. Но это сухая масса со всеми жидкостями, там дуги, кофры, выйдет где-то 200. И это все равно самое меньшее число среди всех круизеров. И при этом он обладает самым мощным двигателем. То есть он как бы в своем классе вне конкуренции. Это самая настоящая пушка. Теперь заведем его, послушаем, как он звучит. Конечно же, качество микрофона не передаст того звучания, но тем не менее. Погазуем немножко. Еще один такой большой плюс на этом мотоцикле – это, конечно же, карданный привод. Я думаю, ни для кого не секрет, что кардан обладает гораздо большей надежностью, нежели цепь, потому что цепь требует к себе постоянного ухода. Ее нужно смазывать, ее нужно подтягивать, когда она изнашивается, ее нужно заменить. Причем эта замена еще должна происходить из замены комплекта звезд, которая на японские мотоциклы стоит не очень-то и маленьких денег, я вам скажу. А здесь же все просто. Вы раз в 10 тысяч километров поменяли масло, как бы, и на этом все закончилось. Теперь сядем, проедемся.
Конечно же, всем, наверное, интересно, какая максимальная скорость этого аппарата. Но прежде чем я об этом расскажу, я начну из того, что эти мотоциклы, класс в целом круизеры, они не предназначены для того, чтобы на них ездить быстро, чтобы на них вваливать, чтобы на них откручивать газ. И я вам скажу больше, он даже не будет вас провоцировать к какой-то агрессивной езде. Когда я на него сажусь, я просто беру какие-то комфортные обороты, какую-то скорость комфортную для себя, и вот просто еду, слушаю приятный звук ветвина, наслаждаюсь окружающими меня видами, и как бы в этом вся прелесть. Сидеть здесь очень удобно при этом, и вот он дарит вам такие, знаете, эмоции, вы очень расслабленно себя чувствуете. Это мотоцикл для тех, кто уже никуда не спешит, это мотоцикл для тех, кто уже понял, как бы, да, и кому не нужно никому ничего доказывать, а он хочет просто вот ездить, наслаждаться, кайфовать, просто вот это мотоцикл для себя, не для людей. Для чего еще нужны мотоциклы, да, чтобы дарить вам удовольствие и эмоции, и вот этот аппарат всему этому соответствует. Но справедливости ради стоит отметить, что этот мотоцикл, если нужно, он реально может вальнуть. Едет он реально весело, на свои 400 кубов, он имеет 40 лошадиных сил, я уже говорил, и эти лошадиные силы, они реально ощущаются. Если говорить именно о динамике разгона, то от 0 до сотни он набирает за 7,5 секунд. Если сравнить его с прямым конкурентом, это у нас Honda Steed 400, то она набирает аж за 11 секунд. Но это, я вам скажу, очень ощутимая такая разница между ними. Если же говорить о максимальной скорости, то мне было интересно перед покупкой, я, конечно же, поискал в интернете, на ютубе, как их разгоняют. Да, в основном это были зарубежные какие-то каналы. И я видел, как их разгоняли, такие виражки вплоть аж до 150 км в час. И как бы при покупке я спросил у хозяина, ну просто любопытство, знаете. И он сказал, что разгонял ее 145 км в час, и это был ее максимум. Как бы я на ней уже ехал 120, и она себя, ну, в принципе, нормально чувствовала. Что касается крейсера, то это где-то 100-110 км в час. На такой скорости вам будет комфортно ехать по трассе, и у вас будет какой-то, знаете, запас мощности для того, чтобы совершить обгон. По приборной панели вы не увидите, конечно же, здесь ничего такого сверхинтересного. Здесь, как и полагает быть на круизере, тем более тех годов выпуска, этот экземпляр конкретно 98 года у нас. Здесь, в общем, один стакан вы видите, просто спидометр, да, стрелочный, обычный, аналоговый, размеченный до 180 км в час. Также под спидометром вот этим мы видим кнопочки, то есть индикаторы, да, которые у нас сообщают о том, включена ли у нас нейтральная передача, дальний и ближний свет, переключатель и, конечно же, индикатор поворотников. По пультам приборов с правой стороны на ручке мы видим, вот, конечно же, кнопочку электростартера. Здесь также есть аварийка у нас и есть аварийный стоп-двигатель. С левой стороны на ручке мы видим немножко больше кнопочек. У нас это здесь, конечно же, сигнал, конечно же, поворот, переключатель дальнего и ближнего света, и на внешней стороне есть у нас кнопочка помигать дальним светом. Как вы видите, по приборам здесь нет ничего такого особенного, но знаете, вот этот минимализм, он придает этому мотоциклу какую-то свою изюминку. Это все выглядит очень стильно и отдает, знаете, дань старой школе. Что касается подвески, то спереди у нас установлена телескопическая вилка, которая плавно переходит в большое 19-дюймовое спецованное колесо.
всего. И украшено все это дело, конечно же, дисковыми тормозами с однопоршневым суппортом. Эти тормоза нельзя назвать слишком хорошими, ну и самыми плохими я их тоже назвать не могу. Это что-то такое средненькое. В задней части мотоцикла по подвеске вы не увидите никакой попсы. Здесь нет никаких моноамортизаторов. Здесь все по классике, как сказать, по канонам. Здесь у нас два амортизатора с регуляторами пружин, с преднатягом, то есть вы сами можете отрегулировать их жесткость. Также здесь видим 15-дюймовое спицованное колесо с очень широким ободом, и смотрите все это дело на этом мотоцикле, я вам скажу, очень круто. Тормоза задние у нас, конечно же, барабанные. Что касается расхода топлива на этом мотоцикле, то конкретно у меня он берет где-то 5, может 5,5 литров на 100 километров. Я это проверял, друзья, я залил туда ровно 5 литров бензина и, значит, ехал, пока топливо не закончилось, до тех пор, пока мотоцикл не заглох. И проехал я таким образом аж 109 километров, друзья. Я выбрал себе маршрут, такой, знаете, небольшое путешествие по различным дорогам. Основная масса дорог это были какие-то проселочные, очень откровенно плохие дороги, где мне приходилось переключаться постоянно между первая и вторая. Вот так и ехал. Были, конечно, промежутки хорошей трассы, где я давал где-то 110, соточку ехал вот так. Ну, то есть это все было скомбинировано. На самых различных дорогах это проверено. И при такой вот эксплуатации, как, в принципе, во многих будет и в жизни, да, он взял у меня вот на 5 литрах, я проехал 109 километров. Судите, друзья, сами. Я смотрел, конечно же, перед покупкой видео на YouTube, я не помню, но кто-то, один человек, я смотрел, он сказал, что у него Вирага 400 берет аж 7, то ли 8 литров, ну что-то вот так, ну точно не 5. Как бы я тогда не знал, потому что я ей не владел, да. И вот сейчас поездил, я не понимаю, как может один мотоцикл давать настолько такие различные цифры. Ну, скорее всего, просто, друзья, нужно правильно настроить ваши карбюраторы. У кого она кушает много топлива, просто нужно все это дело там наладить. У меня карбюраторы хорошо настроены, игла подобрана так, как мне нужно, и они отсинхронизированные, конечно. Есть на этом мотоцикле один такой нюансик, это не минус, конечно, но мне с этим очень неудобно жить. Как бы мы привыкли видеть на всех мотоциклах, что вот это как бы у нас топливный бак, он один и как бы все. Здесь этот бак емкостью 5 литров, но это не тот еще минус, о котором я говорю. Здесь есть еще один бак, как бы дополнительный, он там под сиденьем, под крышками спрятан, ну, емкость его составляет 8,5 литров, то есть основной бак у нас вот там под сиденьем, а это как бы дополнительный. И общая емкость по топливу, которую вы можете запихнуть в этот мотоцикл, у нас составляет 13,5 литров, ну, может даже 14. Что же тебе не нравится, вы спрашиваете? Не нравится мне то, что на этом мотоцикле не сделали индикатор уровня топлива. Это было бы не проблема, если бы здесь не было вот этого бака под сиденьем большого. Я бы просто, когда ехал, и мне стало любопытно, насколько там мне еще километража хватит топлива, я бы просто открыл крышку бака, поболтал по старинке мотоцикл и оценил бы все это. И решил бы, нужно ли мне ехать на заправку или можно еще кататься. А здесь же уровень топлива сначала падает вот здесь, в верхнем баке, и сколько топлива у нас осталось снизу там, это сплошная загадка. На мой
взгляд, этот аппарат хорошо подходит людям с ростом до 180 сантиметров, потому что сам по себе мотоциклик он небольшой, и людям с ростом 170-175, я как раз попадаю в вот этот диапазон, будет на нем ездить просто шикарно. И выглядеть вы будете на нем красиво, и сидеть вам будет на нем комфортно и удобно. Я вам продемонстрирую сейчас на своем примере. То есть вот я сажусь на него, мне очень здесь удобно, спина у меня ровная, руки у меня немножко здесь изгиб есть, то есть все круто даже в поворотах. Как бы изгиб ноги у меня тоже довольно красиво стоит, и вот видим очертания, верхняя линия бака у меня проходит над коленкой. Как бы это сообщает нам о том, что мотоцикл мне подходит по росту, потому что если у вас бак прячется под коленкой, то значит мотоцикл для вас маленький. Также у нас здесь на мотоцикле не самый лучший свет на передней фаре. У меня здесь стоят лампы еще той разработки 90-х. Почему я их не меняю? Потому что я не особо катаюсь в ночное время суток по трассе. По городе, если проехаться в ночное время, то там, знаете, как бы городское освещение, и так будет хорошо видно, даже если свет и выключить. Свет, кстати, на этом мотоцикле нельзя отключить, когда только вы повернули ключ зажигания, он у вас уже в полном молчании работает. Вы можете только переключать дальний и ближний. Ну, это Япония, друзья. Теперь подытожим кратко, друзья, что все-таки склонило мой выбор в пользу вот этого вот мотоцикла. Почему я выбрал, скажем, Virago 400, а не легендарную Honda Steed? Да потому что для меня мощность все-таки имеет значение, и потому что здесь кардан. И, на мой взгляд, этот мотоцикл выглядит немножко симпатичнее. Это, конечно, дело вкусовщины, и каждый из нас выбирает, что ему больше подходит. И теперь мне хотелось бы задеть еще такую популярную очень тему среди байкеров, что все-таки лучше, новый китаец или старый японец, да? Теперь я могу уже об этих вещах говорить, и как бы я скажу однозначно: старый японец. Друзья, я очень люблю и уважаю китайские мотоциклы, я сам ездил на многих китайских мотоциклах, я был владельцем китайских мотоциклов, и я к ним хорошо отношусь, но вот этот аппарат, это совершенно другой уровень. И я даже до того, как его купил, я не мог представить, что между ними будет такая пропасть. Я знал, что японские мотоциклы, они известны своим качеством, своей надежностью, но когда я его купил, это превзошло все мои ожидания. Реально этот мотоцикл дарит совершенно другие эмоции от езды. Если сравнивать даже с современными китайскими мотоциклами, я знаю, китайцы делают множество круизеров сейчас, которые новые продаются по примерно той же, иногда даже большей цене, чем вот эти старые японцы, да. И при том эти мотоциклы, китайцы, круизеры, они тоже V-образники, но в них обычно 250 кубов. И как бы за те же деньги вы покупаете мотоцикл китайский, он вроде новый, но он гораздо и слабее будет, и в качестве, я уверен, он будет очень сильно ему уступать, потому что китайский мотоцикл, он вроде бы и новый, но когда вы его немножко поэксплуатируете, он сразу быстро в ваших руках устареет. Ну, как бы, это мое мнение, я как человек говорю, который поездил на китайских мотоциклах очень-очень долгое время и повладел ими. Опять же, повторюсь, отношусь я к ним хорошо. Некоторые модели стоят очень меняемых денег, и некоторые модели я рекомендую к покупке. Но те модели китайских мотоциклов, которые в новом состоянии, 250 кубов, стоят так же, как вот эти старые японцы. Ну, это, как по мне, очень такое неоднозначное решение. На этом, друзья, я буду заканчивать свой обзор. Я сказал все, что хотел по этому мотоциклу. Если вдруг что-то забыл упомянуть, вы не стесняйтесь, задавайте вопросы в комментарии. Я с удовольствием постараюсь на каждый из них ответить. И как бы на этом все. Я с вами прощаюсь. Удачи, увидимся в следующих видео и всем добра.